Но когда мы уже оказались именно в военных действиях, мы поняли, что это как часы работают. То есть по расписанию обстрелы, по расписанию какие-то затишья. Вот. И даже вот про самолет бабушка говорила, мы уже выучили. 3 облета делается. 1, 2. И на 3 мы все заходим, потому что знаем, что будет бомба. Потому что мы же все готовили на улице, так как на костре все. Вот. И люди пока затишье выбегают, кто-то говорит: о, самолет. Мы знаем, что у нас есть 2 вот этих времени, пока он 2 раза облетит, и на 3 будет бомба. И вот так вот по расписанию этому жили. В 4 утра обязательно каждый день были обстрелы, вот ровно в 4. 21 день, да? В подвале. Ну, 2 недели как минимум, сказать. Ну, по новому Но тоже Никополь. мы когда вышли, я вот город свой не узнала. То есть все было черное, валяются трупы людей на улицах. Ужас, какой труп. Кто-то прикрытый, кто-то нет. Просто вот огроменные дырки в зданиях от этих авиабомб, от А снарядов. дома все черные. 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 Ужас. Да, и в общем мы шли по этим осколкам, по трубам, и мы вышли к этой станции автобусной. Там были списки, и по спискам людей садили в автобусы эти. 2 рейса было. Да, и когда подошел наш автобус, прямо перед нами, нас не хватило места, Мы и мы первые остались. были. И военные сказали: здесь не оставайтесь, будет ночью обстрел. И мы поняли, что нет другого выхода, как просто уходить оттуда пешком. Я, бабушка и моя мама. И собака-кошка. Мой муж же остался там. А мы же уехали. Сколько говорит, давай поедем, не поехал. И там вот эту Спарту, мы уехали, а их завалило, да? Получилось так, что вот этот спортивный клуб, где мы прятались, в дом попало или снаряд, или что-то такое, и загорелся, был пожар. И в срочном порядке людей выводили, оставшихся. И А уже он вышел, и его подстрелили. Подстрелили в ногу. И ему оказали первую помощь и увезли в Россию, в Чебоксары. А Чебоксары аж Чебоксары завезли. это очень далеко, но я не знаю, Я даже не знаю. это сколько километров, это несколько десятков километров. Это как на другой континент, лететь. И в Чебоксарах ему стало плохо. А тогда была эпидемия опять коронавируса. А он был сердечник, он пережил инсульт или инфаркт. Инфаркт, обширный инфаркт. И он жил с ним 40 лет. Но это мужчина был, это был не дедушка, он был крепкий, он был здоровый такой. Он бы еще жил. И он бы жил и жил, но у него закончились лекарства для сердца, а врачи подумали, что у него коронавирус. И они его неправильно начали лечить, и он упал в кому. Но перед комой он нам позвонил. Он узнал, что мы все-таки выжили, что мы в Одессе, и он спросил: как там Мотя? Вот его волновал вопрос: как там кошка моя? Вот. И он, получается, узнал, что с нами все в порядке, и со спокойной душой ушел из этого мира. 15 апреля был день рождения, а 20 умер. Да, 20 апреля. Освободили. Очень много отняли. У меня, например, отняли студенческую жизнь. У меня университет был прекрасный. У меня были прекрасные одногруппницы, девчонки. Мы с ними ходили, мы гуляли и во время занятий, мы когда там переходили на другой корпус, у нас просто университет был, несколько корпусов было, и мы ходили, гуляли, мне не нравилось учиться. А у меня взяли и это время отняли. Вот я сейчас в Одессе, у меня нет ни друзей, никого. То есть я осталась одна, все. Иногда проснешься, думаешь, не поймешь, что ты дома, и потом нет, не дома, в чужом крае, как говорится. Мы это села играться, а я села в коридоре на стульчике, посидела, плюнула, лягла, думаю, хай бьют. Украина — это не что-то материальное, а то, что живет в наших сердцах, то, что нас объединяет. Это люди, это семья в первую очередь. И я поняла то, что пока моя семья со мной рядом,
я буду счастливой. И что бы ни случилось, как бы Россия не пыталась это отнять, этого никогда не произойдет. Потому что вот здесь вот, я знаю, что у меня вот в душе это живет Украина. И неважно, на каком языке ты говоришь, какого ты цвета, что ты слушаешь, кому ты веришь, какого Бога. Самое главное — оставаться человеком, вот, верить что все будет хорошо, вот, никогда не отчаиваться, не опускать руки, потому что все материальное, его можно восстановить. Бороться надо Да, до конца. люди просто, которые погибли, защищая Украину, живя в Украине, они остались в нашей памяти. И они там будут жить, пока мы их помним, они будут все жить. Самое главное — не потерять этот просто свет внутри. Это самое-самое главное. Увага! Повітряну тривогу не скасовано. Залишайтесь в безпечному місці. Все життя, і то із неба, така як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття. Ну, музика – це моя діяльність основна життєва. Тобто я завжди нею займався. І, напевно, це багато різного значить музика, окрім моєї основної діяльності. Під час війни культура завжди дуже важлива, особливо в такий нелегкий стан. Музика, вона допомагає людям багато в чому побороти, якось знайти спокій, мир в своїй душі, тому що зараз дуже багатьом людям важко, дуже багато втомлені від війни, від багатьох ситуацій, від тих. І, звичайно, це якийсь такий невеличкий острів медитаційний, якогось такого умиротворення в душі. Я можу багато що ще про музику сказати, що це таке, наскільки важлива музика і культура в цей час, коли нашу націю, нашу культуру, нашу історію хочуть знищити. Країна-агресор Росія хоче просто це все винищити. І українська культура, пісня, музика, мова, вона багато років була в репресії під час Радянського Союзу, під час Російської імперії. І дуже багато хто хотів це знищити. Так само і зараз, напевно, зараз так сильно, як ніколи. І ми маємо це зберегти, тому що це все ДНК нашої нації. Ось також музика для мене це і спосіб допомогти нашій країні, тому що я за час війни вже 2,5 роки, більше 2 років триває ця війна, і я об'їздив більше як 30 країн, напевно, в світі зараз. І були ми з колективом по всій Європі, в Сполучених Штатах і в Канаді, і з благодійними концертами. І ці всі кошти перераховувалися на допомогу або постраждалим людям від війни, або військовим нашим і так далі. Тобто, бачите, багато що можна сказати про музику. Ой, то ти що, я 1000 речей зроблю, напевно, перший день після перемир'я. Давайте залишимо це за егідою секрету. Я думаю, що би я зараз не сказав, це можна 1000 сказати з фраз. Знаєте, там, відкрити шампанське, чи щось ще, чи піти співати, чи голим пробігтися по вулиці. Я думаю, коли це станеться, то ми зімпровізуємо. І зробимо все так, як серце побажає, а не так зараз, як логіка. Да. Ну, я не був готовий до такого питання, так що і не знаю. Я думаю, це душа і серце покаже, що робити. Виходять нові пісні. А в листопад берези голі, а я лечу до своєї долі, бо доля наче та береза. Чекай, гола не твереза, в листопад берези голі, а я лечу до своєї долі, бо Оля наче та береза. Чекай, гола не твереза, відвертий дощ ховає твої сльози, а ти чекаєш мене на порозі. Келих вина любові не завадить, готуй, кохана, всі свої принади. Через поля, через барвисті маги, я буду бігти до твоєї хат. А в листопад берези голі, а я лишу до своєї долі,
наче та береза, чекає гола не твереза. Когда в очереди стояли за продуктами, занимались ночи, с 3 часов ночи занимали за продуктами, то местные рассказывали, говорит, пришли сына, раздели, они наколки искали. Если находили вот какую-либо татушку, они, не разбираясь, это просто сразу лупили до смерти практически. Вот, говорю, сына забрали сразу в подвал, раздели до гола, избили и, говорит, ушли. Он когда вышел, говорит, мать накрылся просто пледом, говорит, весь синий был. Она плакала, конечно, очень сильно. Нас почему-то, моих не коснулось детей, слава богу, но мы и старались их прятать. Мы в огороде искали лазейки, там у соседей заброшенный дом, и на огороде были такие кусты вот, колючие, какие-то очень большие, густые. И папа вырезал им такой туннель, мы кинули туда покрывало, и когда и шифером открывалось, ну, сделали, что шифером приставили. И получается, так как нас несколько людей было взрослых, допустим, я их встречаю с документами, дети бегут, прячутся, папа закрывает шифером, а мама сразу заволакивает, чтобы не было видно следов, что туда. Потому что огород, оно все это видно. Прятали детей, потому что девочек насиловали, мальчиков 16 лет забирали. Просто забирали. Вывозили в Россию, да? Да, вывозили, плюс забирали просто в катувальне, могли подержать 2 недели, потом вернуть. Вот, поэтому было очень страшно. Очень страшно. Они вели себя очень нагло, очень приходили, как они говорили, мы вас всех уничтожим, мы же вас освобождаем, а тут мы вообще все, говорит, уничтожим и посадим клубничку. Разговаривал с одним парнишкой, потому что, говорит, смотрю, молодой совсем. И я же его начинаю спрашивать, а он говорит, он сам с Донецка, в училище, 16 лет пацану. Говорит, зашел мужик в форме, он даже не понимает, кто зашел, просто, говорит, мужик в форме. И сказал, ты, и ты, говорит. И на следующий день, говорит, мы все, мы уже, говорит, служим. Я говорю, тебя не имели права по закону с 18 лет. Он говорит, ну, меня никто не спрашивал. Вот и 16 лет. Да, в 16 лет. Разные эмоции. Стараешься шутить, стараешься, и там мы старались шутить, потому что, я же говорю, не показывать детям этого страха очень страшно. Это настолько страшно, я же говорю, я вплоть до того, что я с мужем ругалась, говорю, как так можно, как ты так спокойно реагируешь. Потом, когда мы приехали домой, я ему говорю, я тебе так благодарна, что ты спокойно на все это реагировал, потому что иначе бы, ну, мне казалось, я немножко могу съехать просто с розуму. Потом вот они очень, дочери было 11 лет, сыну было 16 лет, они вот просто в щелчок стали взрослые. Они настолько повзрослели, мы когда приехали сюда и сразу пошли к психологу, ну, в течение вот месяца, меня психолог потом вызвала и говорит, у вас что сын, что дочь лет на 5 взрослее, они рассуждают, их мировоззрение взрослее, чем они есть лет на 5. Вот они настолько сразу повзрослели, они изменились в отношении друг к другу. Они всегда были дружные, а тут ну, настолько они понимают, что происходит вокруг. Больше патриотизма стало. Очень сильно. Сразу мы флаги купили, Катя себе сделала уголок патриотический, она шевроны сейчас собирает, то ей папа присылает, то вот тоже кто-то знакомый, если волонтеры едут в Херсон, на 0, ей привозят шевроны. Я же говорю,
больше любить начинаешь, понимаешь, насколько мы демократические сейчас стали, насколько мы стали свободные, насколько мы, ну вот свободные мы стали. Вот этот гнет под ними, я же говорю, это худшее испытание, это настолько было испытание, я говорила, я не знаю, почему наша семья проходит это. Ну ничего, справляемся, боремся, как вы говорите, пытаемся через юмор, через... Где-то поплакали, где-то посмеялись, потому что плакать все время тоже тяжело. И ты понимаешь, что если ты все время находишься в этом состоянии, с него тяжело выйти, и тебе тяжело справиться тогда. Я же говорю, ну вот я понимаю, что сейчас дети на мне, и старший сын помогает очень сильно, и получается так, он заменил сейчас, он взял все на себя как вместо папы. То есть все, что может, он мне помогает, всю мужскую работу все делает. Надо за дочерью он там смотрит, потому что вот она боится дома оставаться, когда тревоги одна. То есть или я с работы бегу, или он тогда с ней там находится. То, конечно, тяжело, ну а что ты сделаешь? Надо что же, чтобы мужчины служили, правильно? Если женщины могут служить, многие, то мужчины тем более, поэтому... А так, стараемся, говорю, где-то что-то пошутить, где-то что-то, говорю, не всегда получается, честно. Больше плачешь, чем смеешься. Ну, не падаешь духом, берешь себя в руки, я говорю, за шиворотки поднимаешь себя, говоришь, встаем и делаем. Говорю, мы же сильные. Мы сильные. Прожившие оккупацию, говорю, остальное все справимся. Поплачем, говорю, встанем, поднимемся и пойдем. Моя самая такая заветная мечта – это поступить в университет, выучиться и потом пойти работать в СБУ. Это прям, моя мечта. Вот я хочу работать, да, я хочу именно работать в СБУ. Я до этого с класса 5 или 6 решила, что я хочу пойти на кибербезопасность, а сейчас я четко решила, что я пойду на кибербезопасность, но не на простую там где-то в полиции, а именно в СБУ. Наверное, что детство. То есть я сейчас не могу уже, так скажем, что бегать как раньше, типа в песочницах, там, грубо говоря, лазить. Нету той компании, которая у нас была раньше. Тоже была вот до войны огромная у нас компания. И получилось так, что во время войны я даже не знаю, где кто сейчас с ней находится. Вообще вот просто потеряли контакты. Да, главное это не забывать то, что кто вы есть, то, что вы украинцы, и то, что мы сильные, мы все сможем. Неважно, на каком ты языке говоришь. То есть главное это в сердце понимать, что ты украинец, то, что ты сильный.